Это. Смотри, вот это одежда, а вот это у нас красный цвет. Одежда красного цвета. Давай. Давай нарисуем шортики. Получится у тебя шортики нарисовать? Или что? Что же мы с тобой такое? Давай еще одну юбочку нарисуем красную. А, так научимся мы с тобой. А что хочешь? Шапочку нарисуем. Нет, давай шапочку нарисуем. А помидорку мы нарисуем в другом месте. Вот здесь красную помидорку. А здесь мы с тобой красную нарисуем. Давай. Выбери что? юбочку еще одну красивую рисуем. Или шортики нарисуем. Или шапочку. Может, шапочку красивую с пумпончиком? С пумпончиком. Сейчас шапочку нарисуем. Потому что в этом столбике у нас с тобой одежда нарисована. Вот мы с тобой резиночку, шапочки. Шапочка. Ой, вот такая. И пумпончик. Пушистый, пушистый, красивый с два. С двумя пумпончиками? Да. Ну, давай два пумпончика. И вот здесь. А и все, да. хватит. Иначе шапка будет у нас... Не шапка, а один большой помпон, Вот у нас какая шапочка. Все, хорошо. Это у нас столбик одежда. А строчка у нас красный цвет. Поэтому у нас одежда красного цвета. Давай и здесь рассуждать. А здесь помидорку красную.